Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики, жители республики, жители города Якутска. Чем можно заняться во время локдауна? Как провести с пользой время? Что можно сделать онлайн? Кто планирует строительство в 2022 году? Значит, первые шаги, да, с чего можно начать? Значит, первые шаги – подбор участка. Мы можем вам подобрать участок, да? Как подбираем участок? Смотрим, сколько вы планируете потратить на участок, в каком районе вы хотите участок, где вы работаете, да? Если вы работаете в районе ДСК, в районе Покровского тракта, мы подбираем вам участок в районе Покровского тракта. Если вы работаете в медцентре, то мы вам будем подбирать участки на Птицеводе, на Мерзлотовед. Если вы работаете в аэропорту, мы вам подбираем участок рядом с Белым озером, подбираем участок в Сатале, в Жатае, Мархе, да? По вашим предпочтениям, по удобности и по планируемому бюджету. Всем привет! Кто присоединился? Всем привет! Привет! Всем привет! Так, значит, первые шаги к строительству, да, вот в эти дни объявили локдаун с 30 по 7 ноября, но, возможно, локдаун продлится, да, может он месяц будет длиться. Что можно делать онлайн во время локдауна, как время провести с пользой? Значит, первое, мы можем, если у вас есть участок, да, если у вас есть участок, ребята, нужно разрешение на строительство брать. Где можно оформить разрешение на строительство? Вот очень много наших клиентов сами оформляли разрешение, уведомление о планируемом строительстве и несколько раз, 2 раза, 3 раза получали отказ. Вот я вам расскажу несколько лайфхаков, как можно с первого раза получить уведомление о планируемом строительстве, ну, добро, да? Значит, где можно получить разрешение на строительство? Значит, первое. Разрешение на строительство вы можете получить первое в МФЦ. Второе. Если во время локдауна у нас многофункциональный центр закрыт, значит мы можем получить уведомление о планируемом строительстве онлайн. Онлайн вы можете через личный кабинет Е-Якутия, через личный кабинет Якутия.ру, через личный кабинет оформить уведомление о планируемом строительстве. Какие документы нужны? Значит, в поисковике пишите уведомление о планируемом строительстве, да, в поисковике. Значит, туда входите, нажимаете услугу, получить услугу в электронном виде. Получить услугу в электронном виде, да. И начинаете в личном кабинете e-yakutia.ru оформлять разрешение на строительство. Ну, по-старому он называется разрешение на строительство, по-новому он называется уведомление о планируемом строительстве, да. Зашли в e-Yakutia личный кабинет, в поисковике написали уведомление о планируемом строительстве, потом дальше нажимаете «Получить услугу», да. И начинаете заполнять небольшую анкету. Какие данные нужно вписать в портале, да? Пишите фамилия, имя, отчество, адрес, кадастровый номер участка. Далее указываете стороны света, да? Указываете площадь застройки. Прикрепляете в личном кабинете в PDF выписку ЕГРН. Три документа надо прикрепить. Первый документ вы прикрепляете выписку ЕГРН.
выписку ЕГРН на земельный участок. Первый документ. Он 3 листа. 3 листа прикрепили в одном файле. Второе, прикрепляйте паспорт. Паспорт. Первые 2 листа. Первые 2 листа в PDF. И третий документ это схема. Схема, планировка участка. От руки рисуете. Вот ваш прямоугольный участок, квадратный участок, круглый участок, да? На нем ставите свой будущий дом, указываете стороны света и указываете расстояние от границ участка. Вот эту схему рисуете от руки. Это один лист. В PDF его тоже прикрепляйте в личном кабинете е-Якутия. Значит, как нарисовать правильно схему? Все поголовно получают отказ, если они неправильно схему нарисовали, да? Чтобы правильно нарисовать схему участка, вы должны зайти в геопортал города Якутска, да? Он так и называется. Геопортал. Зашли. В поисковике написали кадастровый номер участка. Кадастровый номер участка это вот такой длинный номер, который начинается от 14, двоеточие 108, 107, двоеточие там 237. Вот этот длинный номер написали в поисковике. 14, там 36 и так далее, да? И у вас на экране выйдет ваш участок. На экране вышел ваш участок, вот такой прямоугольный, да? На участке вы рисуете свой, ну, допустим, участок вот такой у вас большой. Вот такой большой участок. На участке вы нарисовали свой дом, да? Потом, когда на экране смотрите, у вас всегда наверху север, внизу юг. То есть тут у вас будет север, тут юг, тут запад, тут восток. Всегда на экране геопортал зашли, север, юг, запад, восток. Да? Поставили дом, где хотите, поставили. Также в геопортале в нижнем левом углу будет вот такая линейка. Нажимаете на линейку и замеряете длину, ширину участка. Замерили длину, ширину участка. Ну, допустим, это 8 соток, да? Стандартные 8 соток, они здесь 20 метров будет, здесь 40 метров, да? И рисуете схематично свой дом. Вот нарисовали. Расстояние от границ участка до дома, да? Границы нарисовали. И высчитываете. Допустим, дом у вас 8 на 8, да? 8 на 8 дом. Площадь застройки, значит, у вас будет площадь застройки у вас будет 64 метра в квадрате. 64 метра в квадрате. Далее высчитаем. Если у нас длина участка 40 метров, 40 минус 8 сколько? 32. Допустим, здесь у вас будет 25 метров, да? 25 плюс 8, сколько там будет? 25 плюс 8, 33. 33 минус 40, тут останется у вас 7 метров, да? С этой стороны. 7, 8 метров дом и 25 метров. В сумме у вас вышло 40 метров на участке. Далее. Здесь у вас ширина участка 20 метров, да? 20 минус 8 метров это дом, 12. Допустим, у вас тут по 6 метров. По 6 метров. И когда будете заполнять уведомление о планируемом строительстве, вы уже пишете площадь застройки, основание первого этажа, 64 квадратных метра пишите, да, площадь застройки. Стороны света указываете. Допустим, 25 метров он у вас находится между северо-востоком. Тогда пишите северо-восток 25 метров. Да? Это у вас будет северо-восток.
6 метров это будет у вас юго-запад. Юго-запад 6 метров пишите. Это у вас так, северо-восток. Это будет юго-восток. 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 Далее 7 метров у вас будет юго-запад. Вот этот будет юго-запад уже. Вот эти 7 метров. И вот эти 6 метров, они у вас находятся между севером и западом. Будет северо-запад. В общем, такие особенности. Значит, тут у нас северо-запад, северо-восток и юго-восток, юго-запад. В общем, если вы так все распишете, правильно линейкой в геопортале замерите свой участок, правильно, да, поставите дом, где хотите, и от границ участка высчитываете метражи и стороны света ставите. Сверху север, внизу юг, слева запад будет, здесь будет восток. И все. Обязательно пишите северо-восток, юго-восток, юго-запад и северо-запад. Указали. Северо-запад у нас 6 метров, северо-запад 6 метров, юго-запад у нас 7 метров. Так, 7 метров, 6 метров. Вот так вот в портале Е-Якутия все заполняете, все стороны света, указываете метражи, указываете площадь застройки. Вот тут вот тоже неправильно пишут площадь застройки. Если у вас двухэтажный дом, вы не должны писать площадь застройки 128 квадратов. Вы пишете только основание первого этажа. Сколько вы занимаете площади на участке. Допустим, 64 квадратных метра пишите в портале Е-Якутия. Да? И онлайн во время локдауна вы можете заняться вот этим, да? Сколько по регламенту делается уведомление о планируемом строительстве. 7 рабочих дней. Значит, 7 рабочих дней у вас уведомление о планируемом строительстве придет, да, онлайн. Вы никуда не выходите, нигде в очереди не сидите, ни с кем не контактируете. Все делаете онлайн, дома, с пользой, да. Второе, вы можете дальше параллельно отправлять уведомления о планируемом строительстве и параллельно можете отправить градостроительный план, заявку на градостроительный план. Даже его вы должны отправить первее, чем разрешение на строительство. Да? Третье, даже вот первое это будет градплан. Градплан земучастка. Значит, в градплане земучастка какая информация будет? Бывает, что на разрешение на строительство один раз отказ, второй раз отказ, третий раз отказ, да, и человек не понимает, почему ему отказывают. Для того, чтобы понять, почему вам отказывают в разрешении на строительство, первое, вы должны заказать градостроительный план на участок. Тоже заходите в портал Е-Якутия в личный кабинет, пишите в поисковике градостроительный план, выходит получить услугу, да, нажимаете получить услугу и там тоже анкету заполняете. Иванов, Петров, Сидоров, адрес участка, кадастровый номер участка, да, и вам в течение 15 рабочих дней, приходит градостроительный план, да, с департамента градостроительства города Якутска, да. Он по регламенту делается 15 рабочих дней. Что, для чего он нужен, да? В этом градостроительном плане на третьей странице он вот выглядит вот так вот. Градостроительный план участка, да? Вот так вот выглядит. И на третьей странице заветная сеточка есть, да? Где разрешено, даже не на третьей, сейчас скажу, на какой. Так.
тут даже, по-моему, и нет. Вот, значит, смотрите, если вам все время отказывают в выдаче уведомления о планируемом строительстве, вы в первую очередь должны градплан заказать. В этом градостроительном плане, вот, да, на 3-й странице, вот идет ваш схематичный участок, да, вот, и на этом участке должна быть зеленая сеточка. Зеленая сеточка должна быть. Вот внутри зеленая сеточка, значит, вам разрешено там строиться. Вот данный, смотрите, вот этот градплан без зеленой сеточки. Все, этот участок уже идет в отказ. Там нельзя не строиться, ни один банк тут не будет кредитовать, ни один банк в залог не берет, ни один департамент вам разрешение на строительство не даст. Поэтому обязательно молодые семьи, которые вот планируют строительство, обязательно проверяйте продавца участка, да? Обязательно просите разрешение на строительство. Можете запросить градостроительный план. Если у вас участок уже собственности, вы можете сами заказать градплан. Он может быть вот на 3-й странице, вот эта сеточка может быть Г-образной, может быть наполовину сеточка, да? У нас вот был клиент в прошлом году, 3 раза подавал, и 3 раза ему отказывали в выдаче разрешения, да? Потом мы заказали градплан. Надо было в первую очередь заказать градплан, да? Заказали градплан, и оказалось, что у соседа здесь стоял электростолб. Электростолб стоит, из-за этого ему на половину участка от высоковольтной линии он в радиусе 10 метров должен отойти. Значит, его участок был зеленой сеткой вот тут вот. Только первое, что вы должны сделать, если у вас участок собственности, заказать градостроительный план. Он делается 15 рабочих дней онлайн через личный кабинет Е-Якутия. Значит, заказали градплан, пришел градплан на ваш участок. На участке будет зеленая сеточка. Как я сказала, она может быть Г-образная, она может быть наполовину участка, да? Допустим, если у соседа, у вашего рядом электростолб, там высоковольтная линия проходит, да, сверху, то департамент вас заставит на 10 метров от него отойти и разрешение даст только на половину участка. И обязательно, кто будет просить и градплан, и разрешение уведомления о планируемом строительстве, обязательно должен подавать собственник участка. Если, допустим, в выписке ЕГРН записана только жена, тогда жена подает. Если вдвоем записано муж с женой, тогда могут и муж, и жена подать со своего личного кабинета. Если только муж записан на участке, тогда муж подает. Потому что было так, что записана жена, а муж 3 раза подает и все время отказ, и не может понять, почему отказывает. Просто банально участок записан на мужа, из-за этого могут отказать. Вот это первое, да, что вы должны сделать. Во время локдауна можете заняться подготовительными работами, да, к строительству. Первое, заказали градплан. Второе, узнали сеточку, в этой сеточке поставили дом и заказали уведомление о планируемом строительстве. Некоторые говорят, что вот уведомление о планируемом строительстве уже отменили. Да, действительно, в прошлом году в декабре отменили, да, уведомление о планируемом строительстве, но все банки, и Алмаз-Эргенбанк, и Сбербанк, и Россельхозбанк, все банки требуют уведомления о планируемом строительстве. Для чего? Для того, чтобы удостовериться о пригодности участка, что там нету газоохранной зоны, лесоохранной зоны, электроохранной зоны. В общем, они должны удостовериться. Вы должны будете обязательно сделать вот эти шаги к строительству, да, и прекрасно можете онлайн через личный кабинет, через телефон, через ноутбук заказать вот эти 2 самых-самых необходимых документа. Почему? Если бывает так, что люди
Просто захотели построиться и взяли и построились прямо на газовой трубе. У нас так было. На газовой трубе построились, а потом нам пришлось дом разбирать и на другом участке строить, да. И бригада там на 3 месяца застряла. Такое тоже может быть. Допустим, что еще? Ну вот, в общем так, готовитесь. Градплан, уведомление о планируемом строительстве. После этого зимой чем вы еще можете заняться во время локдауна? Надо подать, если у вас участок собственности, третье, вы подаете заявку в Якутскэнерго. Третье, да? Якутскэнерго заявку. Якутскэнерго. Для чего? Для того, чтобы стройка у вас началась вовремя. Если вы не сделали подвод электричества к участку, из-за этого строительство может затянуться. Поэтому, пожалуйста, вот у кого есть свой участок, подайте заявку в Якутскэнерго, тоже онлайн, через личный кабинет. Никуда не надо ходить, сидя дома. Вы подаете заявку, тоже анкету заполняете онлайн, прикрепляете выписку ЕГРН, прикрепляете паспорт, первые 2 листа, и прикрепляете план ЭПО. План ЭПО вы тоже можете в геопортале участок свой нашли, заскриншотили и его прикрепили в личном кабинете Якутскэнерго. И Якутскэнерго по договору в течение 6-12 месяцев вам делают подвод электричества. Сроки 6-12 месяцев. Почему? Потому что в Якутске проживает 500 000 человек. Да? 500 000 человек проживают в Якутске, поэтому ожидание очень длительное в Якутскэнерго. Поэтому вы можете этой зимой, во время локдауна, заниматься подготовительными документами. 6-12 месяцев. Вот, подвод электричества. Далее, что вы должны сделать? Далее, вы тоже онлайн подаете заявку Сахатранснефтегаз. Сахатранснефтегаз. Сахатранснефтегаз онлайн на почту ugrs@там.ру, в 2 ГИСе они есть, Сахатранс. На почту им отправляете тоже перечень документов, какие документы нужно отправить на вывод газового стояка. Вы отправляете выписку ЕГРН, первое, да? Второе, топосъемку участка отправляете. Топосъемка участка 1 к 500. 1 к 500. И третье, отправляйте паспорт. Паспорт тоже первые 2 листа в PDF. И четвертое, заявление. Заявление тоже прекрасно скачивайте на сайте Сахатранснефтегаза. Заявление на техприсоединение к газу. Да, его заполнили, распечатали, заполнили от руки. И все 4 документа вы отправляете им на почту, e-mail. E-mail у них на сайт, в 2 ГИСе есть, там ugrs.ru и austng.ru. На mail отправили 4 документа, и там по регламенту, по-моему, тоже 10-15 рабочих дней. По-моему, так было рассмотрение, а вывод газстояка, ожидание 8 до 8 месяцев, 8, год, 1,5, да? Сроки ввода газа будет 6-8, 12 и 15 месяцев срок ввода. Поэтому, пожалуйста, вот кто планирует строительство, займитесь документами, займитесь газом, заявку на газ подайте. Подайте заявку в Якутскэнерго, подайте заявку на градплан, подайте заявку на уведомление о планируемом строительстве, и вы к весне будете готовы. У вас на столбе будет счетчик стоять, из-под земли у вас будет газ-стояк выведен, да? У вас будет разрешение на строительство, и все. Далее вы уже приходите к нам. Пришли к нам,
Мы занимаемся проектированием дома, да, тоже зависит от вас. Проектирование дома может занять неделю, 2-3 месяца. Вот дело серьезное. В общем, это не покупать одежду, платье, да, поэтому нужно все запланировать, все нарисовать, где сколько комнат будет, сколько у вас детей, будут ли с вами жить бабушки, дедушки. После согласования проекта дома, договора, сметы, все это отправляется в банк. И вот тут вот начинается уже другая эпопея банковская, да. Вот все семьи проходят через этот подготовительный этап. Не зря банки одобрение ипотеки дают на 3 месяца. Почему? Банки высчитали, да, что человек может только за 3 месяца собрать все вот эти документы. Обязательно банк просит уведомления о планируемом строительстве, да. Банк высчитал, за 3 месяца человек может успеть собрать документы, успеть подобрать участок, успеть сделать проект дома, а кто-то и не успевает за 3 месяца. Кто-то подает заявку повторно. Значит, далее что будет, когда в банк отправили договор, проект, смету, уведомление о планируемом строительстве, далее уже в банке есть кабинет юристов. Кабинет юристов проверяет с ног до головы все, да, договор, проект, все проверили. Далее неделя ушла на кабинет юристов, вторая неделя ушла на кабинет андеррайтеров. Что проверяют андеррайтеры? Андеррайтеры проверяют оценку на участок. То есть или продавец, или хозяин участка должен заказать оценку участка. И банк от стоимости участка кредитует 85%. То есть заказали оценку, и кабинет андеррайтеров вторую неделю проверяет. Третью неделю проверяет служба безопасности в банке. Будут звонить, спрашивать, где жена работает, где муж работает, кем работает, с какого периода работает, какая у него зарплата, не являетесь ли вы родственниками с подрядчиком. То есть вы должны пройти службу безопасности. Это уже 3-я неделя в банке, да? На 4-й неделе, если у вас залоговая недвижимость, то на 4-й неделе у вас, не у вас, а у банка проходит госпошлина банка, 4-я неделя. На 5-й неделе вас приглашают на подписание ипотечного договора. Вот подписали ипотечный договор, на 6-7 неделе вы сдаете этот договор в МФЦ на регистрацию. Участок, договор купли на участок сдаете, ипотечный договор сдаете. И в МФЦ он 9 рабочих дней, и плюс 4 выходные, он проходит регистрацию. 6-7 неделя у вас ушла на регистрацию, да, и уже на строительство у вас финансы поступают только на 10-11 неделе. Это уже 3-й месяц. Поэтому я хочу сказать, вот кто планирует строительство, пожалуйста, заранее займитесь вышеперечисленными документами, заранее получите одобрение, потому что в банке там через 3 кабинета проходят вот этот договор, проект, да, госпошлина банка, подписание ипотеки, все там по записи. По записи вот проходит, и финансы у вас поступят только на 10-11 месяц. И, ну, кто скоростной, кто вот быстро, тютелька в тютельку все документы собирает, делает, он в 3 месяца может уложиться. Если у кого-то участок проблемный, да, чуть-чуть, есть какое-то старое строение, или межевания участка нету, да, или потеряли документы основания на участок, выписки ЕГРН, вот этот на 2-й странице
тут записывают документы основания, да, на основании чего продавец является хозяином участка. Обычно это старый договор купли-продажи, акт приемки передачи. А если участок выдал глава, то распоряжение главы о выдаче участка или распоряжение мэрии о выдаче участка, вот городской округ, да. И если вот продавец участка какой-то вот этот документ потерялся, то чтобы взять этот дубликат документа в МФЦ, в Росреестре, там тоже по регламенту 9 рабочих дней, там 7 рабочих дней, плюс по 2-4 выходных туда уходит. А если у вас все идеально, все документы есть, выписка ЕГРН, документы основания, старый договор купли, акт приема и передачи, разрешение, распоряжение о выдаче главы на участок, да, если все эти документы есть, то быстро-быстро проходите на подписание. Если нету, то иногда люди не успевают за 3 месяца оформить все эти документы. Поэтому чем можно заняться зимой с пользой, чем можно заняться во время локдауна с пользой, заняться вот этими документами. Плюс мы работаем онлайн, мы онлайн оформляем ипотеки, мы онлайн проектируем дома, да? Онлайн можем помочь вам сделать городплан, можем помочь сделать уведомление о планируемом строительстве, проконсультировать, как подать заявку в Якутскэнерго, проконсультировать, как подать заявку в Сахатранснефтегаз. Поэтому на оформление всех этих документов по регламенту где-то 3,5 месяца, да, уходит. Если тютелька в тютельку сразу взяли, сдали, взяли, следующий документ сдали, тогда вы уложитесь 3 месяца. Если где-то межевания участка нету, какой-то листочек потеряли, чтобы взять дубликат, это все может продлиться. Допустим, как было у моего одноклассника, да, мы ему оформляли ипотеку, и почти целое лето не могли оформить участок нормально. Почему? Потому что на участке стояла баня, да, а баня вот эта имела 2 кадастровых номера. Раньше, оказывается, до цифровизации у каждого строения был 1 кадастровый номер. Когда произошла цифровизация всех документов, да, одно строение теперь имеет 2 кадастровых номера. Вот у наших клиентов, которые к нам приходили в течение прошлого года, у 5-7 было так же, что одна банька, там, 1 домик 80-х годов имеет 2 кадастровых номера. И чтобы снять вот эту баньку или вот эту хибарку 80-х годов с учета, надо 15 рабочих дней, сделать акт о сносе у кадастрового инженера. Надо это все сдать в МФЦ, и 15 рабочих дней, и плюс там 6 выходных туда можете приводить. 21 день у вас уходит только на то, чтобы снять 1 кадастровый номер на одну маленькую баньку-хибарку. Чтобы снять 2 кадастровый номер, точно такое же время уходит. Просто люди не знают, что у них одно маленькое строение имеет 2 кадастровых номера. Отправили заявку, мы сидим, ждем, когда документы в порядок приведут, да, и тут оказывается, что есть еще 2 кадастровый номер. И опять по новой надо делать акт о сносе, опять относить в МФЦ и 2 раз подавать, чтобы снять 2 кадастровый номер. Вот это вот из практики у нас в прошлом году где-то 5-7 клиентов, которые проходили по ипотеке, столкнулись с этим. То, что во время цифровизации у нас дома имеют по 2 кадастровых номера. Вот. Поэтому точно на всю процедуру уходит 3 месяца. Это стандартная процедура. Все семьи России проходят через вот такие подготовительные этапы. Поэтому у меня пожелание, вот
кто планирует в 2022 году, приходите, пишите, звоните, онлайн проконсультируем, как оформить, онлайн запроектируем. И у нас, как сказать, цены вот в этом году 4 раза увеличились. Это зимой брус стоил 22, в прошлом году брус стоил 15 тысяч, да? Этой весной брус стоил 22 тысячи, в мае он стоил 25 тысяч, в сентябре он стоил уже 27 тысяч. И вот уже сегодня продают за 29, за 30 и за 32 тысячи. И я думаю, что будущей весной стройматериалы не подешевеют, поэтому кто планирует строительство, пожалуйста, приходите, пишите, онлайн консультируйтесь, готовьтесь заранее к 2022 году. Заранее оформляйте документы. Давайте будем проектировать дом, делать подбор участка, оформлять ипотеку онлайн, готовиться, потому что вся процедура занимает действительно 3 месяца. Поэтому мы вас ждем. Пишите, звоните. Под постом, под прямым эфиром будут все наши контакты. Все менеджеры вам ответят. Девочки очень опытные. Сардана, Варвара, Диана. Проектировщики тоже могут вам проект дома сделать, вашей мечты. И отвечу на ваши вопросы, да? Вопросы: строите ли дом из МХМ панелей, дешевле ли, чем брус? Значит, куб доски продают по цене бруса. То есть, если брус у нас стоит 30 тысяч куб, то куб досок стоит тоже 30 тысяч. И это миф, что из МХМ панелей будет дешевле. А цена одинаковая. Куб бруса 30, куб досок тоже 30 тысяч. Поэтому может быть дешевле, если вам сделают МХМ из досок какого-то не очень хорошего качества. Но если вы хотите качественный дом, то он по цене бруса продают вот поставщики. Так, это вот на первый вопрос отвечаю, да? На второй вопрос. Есть ли онлайн-консультация? Да, онлайн-консультация есть. Пишите в директ, пишите в WhatsApp. В 2GIS у нас номера все написаны, вот все менеджеры номера есть. Пожалуйста, им пишите, звоните, консультируйтесь, да. Они вам все расскажут, объяснят, что да как вот эти все шаги сделать грамотно. Далее, третье. Занимаетесь ли подбором участка? Да. Если мы вам оформили ипотеку, вот с подбором участка когда надо начать? Когда вы получили одобрение ипотеки. Потому что вы планируете, а после одобрения, допустим, вам сумму одобрили, да, 3, 4, 5 миллионов. Допустим, вдруг вы планировали купить участок за 2-3 миллиона, да, а вам одобрили 4,5. Там 3 миллиона уходит на участок и 1,5 на дом только остается, да. Или наоборот, вы хотели 3 миллиона взять, а вам 6 миллионов одобрили. И вы собирались строиться в Сатале, а то вдруг вам 6 миллионов одобрили, и вы решили поближе перебраться, да, к городу. И уже участок не за миллион покупаете, а за 2 в черте города, да. Поэтому подбор участка когда лучше делать? Подбор участка лучше делать после одобрения ипотеки, когда мы и вы точно знаем сумму, да, одобренной ипотеки, да. Потому что у меня был один заказчик, который до одобрения подбор участка делали, и пока он получил одобрение, пока он думал, пока раскачивался, 2 раза его продавцы продали его участок, 2 раза продали. То есть он 2 раза остался без участка. Поэтому лучше сначала получить одобрение и уже целенаправленно искать участок. Параллельно ищите участок. И 4-й вопрос. Сколько сейчас стоят участки? В Сатале участки стоят от 500 тысяч
Квартал северный, квартал молодежный, да, там по 500 тысяч стоит. Ближе к магазинам, ближе к остановке, там участки 800, миллион 200. Если участок не 8 соток, а 15 соток, он может стоить полтора миллиона в Сатале. Если участок с деревьями у ручейка, у озера, да, он, соответственно, будет дешевле, ну, дороже, наоборот. Но вот в Сатале цены от 500 до 1,5 миллиона в Сатале. Перед Жатаем тоже есть поселок Молодежный. Там участки, кстати, все газифицированные, да. Вы можете там тоже присмотреть рядом с Жатаем. Почему? Рядом, потому что там рядом остановка, рядом детский сад, рядом школа. Поэтому перед Жатаем тоже смотрите участки. Я считаю, что там расположение хорошее. И рядом и остановка, и детсад, и школа, и цены приемлемые. Вот. У кого есть детки, там, по-моему, детский сад даже построили в поселке Молодежном перед Жатаем. Поэтому молодые семьи тоже можете там присмотреть. Рядышком ребенка в детский сад отдали, поехали на работу. Либо ребенок сам, там бабушка может зайти, ребенка забрать. Все рядом в Молодежном. Далее на Покровском тракте, да, Покровский тракт от 10 километра по 16 километр, там участки от 500 и выше тоже.